Так, привет, специалисты. Столкнулся с такой проблемой, Ланос. Застучало что-то. Сейчас вот заведу. Послушайте. Вот, стучит. Сначала подумал, что компенсаторы. Взял, вот, поменял все компенсаторы. Стук не ушел. Когда газуешь, еще вот хуже. Тарабанит. Что непонятно. Сейчас будем разбирать, смотреть. Так, ребята, снял головку, и вот оно видно. Поршень отбил. Вот тут нормально. Не садится, а тут. О, слышали? Походу вкладыши. Вот, било сюда. О. Что, будем разбирать дальше. Снимать будем сейчас поддон. По-моему, вычистим все. Ладно, будем разбирать. Ну что, ребята, вот достал поршень. Вот, вкладыши. Видишь? Все, побило, покрутило. Пришлось достать все двигло. Сейчас будем разбирать, протачивать. Короче, капиталка получается. Вот такие-то дела. Силикон, блядь. В общем, вот это такой стук и вышел. Вон. Наружу, как говорится. Все, потом, как соберу, заведуся. Включу, покажу. Так, еще один момент, ребята. Вот это вот, что столкнулся. Вот, смотрите. Если не можете придержать, открутить, вот. Народный метод, блин. Взяли, всунули. И все, сразу открутится. Все. Ну что, ребята. Запустил я свой пылесос. В оконцовке что, поменял коленвал полностью. Потому что тут зазор уже все. Лечению не подлежит, в общем. Работает пока весь нормально сейчас. А ну, заведи, Элин. Вот. Все нормально. Тут ушел. Короче, делал сам. Первый раз. Обошелся мне ремонт где-то около 7. Так что на работе я сэкономил. Все. Делайте сами. Не ленитесь, как говорится.